Впервые с начала вторжения Россия атаковала украинское правительство. В украинской разведке обозначили главную угрозу на данный момент. Вы удивитесь тому, что услышите, и, может быть, начнете собирать чемоданы. У российских нефтяников горят трубы, Фица в ярости, а в Украине подчеркивают: «Мы вас предупреждали». Путин готов ко встрече с Зеленским не в Москве. Какой город может стать площадкой для мирного урегулирования? Эти и другие главные события вечера воскресенья 7 сентября. Самые важные и срочные новости, эксклюзивные подробности. Вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в России, Беларуси, Украине и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. Такого еще не было. Российские оккупанты выпустили по Украине 805 ударных дронов за одну ночь. Это абсолютный рекорд за все время войны. В небе также фиксировались ракеты, как крылатые, так и баллистические. Общее число средств воздушного нападения, которые были зафиксированы воздушными силами ВСУ, 818. В центре Киева, на Грушевского, рядом с Майданом, вспыхнул масштабный пожар. По сообщениям медиа, горит верхний этаж здания Кабинета министров. Именно там располагается офис премьера, и впервые за всю войну он атакован. В Печерском районе в результате вероятного сбивания БПЛА произошло возгорание в правительственном здании. Пожарные работают на месте. В Святошинском районе снова горят складские помещения. Там тоже экстренные службы на месте. Масштабный удар пришелся и по Кременчугу. Там оккупанты ударили по мосту через Днепр. Важным моментом стало одно из направлений, откуда прилетели беспілотники – з території Білорусі. Не вперше вже території інших держав, як на півночі, так і на півдні. Знаємо, Молдова, Румунія – це теж були такі прецеденти, коли і ракети, і дрони можуть перетинати певні ділянки кордону. Так, і цього разу теж було на білоруському напрямку зафіксовано, кілька шахедів зрізали шлях собі, так би мовити, щоб через білоруську територію. Учения в Беларуси не опасны, а вот мобилизация в России – да. И она очень вероятна в ближайшее время. Начальник украинской разведки заявил, что военные учения России и Беларуси пока не представляют угрозы для Украины и ЕС. Это плановые маневры, которые проводятся ежегодно. Це планові навчання, і саме в цих навчаннях загрози зараз ніякої нема. Планові навчання про що можуть свідчити? Що, в принципі, це плановий захід, він проводиться щорічно. Щорічно, так? Тобто нічого нового? Нічого нового. І загрози країнам Європейського Союзу також не існує? Саме зараз ні. Но есть другая опасность – новая волна мобилизации в самой России. По словам Буданова, Кремль может вновь призвать десятки тысяч резервистов, несмотря на болезненные эффекты и риск массового недовольства. Но протесты, по его мнению, никого не остановят. Это будет болезненно, но реалистично. Такая угроза существует, говорит Буданов. Он также отметил, что россияне могут мобилизовать срочников и бросить их в бой, как пушечное мясо. А в оккупированных регионах усиливается давление на украинцев. По данным Центра нацсопротивления, оккупанты шантажируют задержанных и готовят к мобилизации даже геймеров, маскируя это под подготовку операторов дронов. В России горят трубы. Горят они в Брянской области. Многострадальная дружба уже в который раз попадает под удар. ВСУ ударили по стратегическому нефтепроводу «Дружба», через который топливо шло из Беларуси. По словам командующего беспилотными системами Украины, под ударом оказалась станция Найтоповичи в Брянской области. Ключевая точка прокачки из Мозыря и Новополоцка. Одновременно вспыхнул Ильинский НПЗ. Взрывы и пожар подтвердили и местные, и спутниковые данные. А в Курской области попадания по складам с ГСМ и базе личного состава. Украинский генштаб атаку подтвердил символично, что случилась она практически сразу после разговора украинского президента с премьер-министром Словакии, который в очередной раз потребовал не наносить удары по российским трубопроводам. К слову, Роберт Фица привез еще одну весточку от Путина. Премьер Словакии и, судя по всему, новый голос Кремля в Европе заявил, что Путин хочет встретиться с Зеленским, причем где угодно, только не в Москве. В prípade prezidenta pána Putina sme sa...
Что касается Владимира Путина, я хочу сказать, что мы говорили о билатеральном двустороннем сотрудничестве. В этом между нами могут быть разные точки зрения, но мы верим, что война закончится и очень скоро закончится, и будут стандартизироваться взаимные отношения с Российской Федерацией. Информация, которую вы получили, что должно было говориться о какой-то энергетической блокаде Украины, абсолютно неправдива, и это абсолютно не было предметом переговоров с Владимиром Путиным. Фица озвучил целый сценарий. 7 стран якобы готовы принять встречу, и обе стороны понимают, переговоры могут ударить по их репутации, но иначе война не закончится. Но при этом есть и условия. Исключается вступление Украины в НАТО, наличие гарантий безопасности для России обязательно. Фица повторяет мантру о дискриминации русскоязычных в Украине и говорит о нормализации отношений с РФ после войны. Звучит как повестка для переговоров, в которых мнение Украины даже не спрашивают. И все это после личной встречи Фица с Путиным в Пекине. Ранее глава Кремля заявлял, что лучшее место для встречи – это Москва, но Зеленский четко ответил: хочешь говорить – приезжай в Киев. Так кто и на чьих условиях реально готов к переговорам и кому выгодно подыгрывать Кремлю в Европе? Как думаете вы? Пишите в комментариях, не забывайте. Тяжелое время для Европы, она проспала угрозу. Об этом говорит экс-министр иностранных дел Литвы. По его словам, летнее дипломатическое наступление Европы потерпело крах, а ЕС потратил месяцы на иллюзии и молитвы, пока США начали сокращать военное присутствие, а Украина осталась 1 на 1 с войной. Он напомнил, что Вашингтон уже отказался от Балтийской инициативы безопасности и добавил, что следующим шагом может стать вывод американских войск из Европы и не только. Украина, скорее всего, останется без американской помощи. Россия больше не будет находиться под санкциями. Европе придется противостоять российской угрозе самостоятельно, а прифронтовым странам придется разработать план «Б», чтобы противостоять и победить в постамериканской Европе. Литва призывает Европу немедленно перейти к плану «Д». Не к обороне, а к борьбе за собственное выживание. Ландсбергис напоминает, если 40-миллионная Украина держится 3 года, то чего может достичь объединенная Европа? «Можете ничего не прятать, мы все видим», — говорят в Кремле. «Все у вас тут прозрачное, спецслужбы следят за каждым». Песков подчеркнул, что особенно важно помнить об этом при обсуждении государственной или корпоративной информации в мессенджерах. Корпоративных темах, государственных темах, секретных вопросах. Конечно, мы должны понимать, что любые мессенджеры – это абсолютно прозрачная система. И люди, которые используют, должны понимать, что они все прозрачные. Для государства, для спецслужб? Для спецслужб, конечно, конечно. Ранее он поддерживал сохранение Telegram и WhatsApp в России, чтобы те конкурировали с новым мессенджером Max, созданным по поручению Путина. Напомним, что Max уже обязателен для чиновников, предустанавливается на все гаджеты и, согласно политике конфиденциальности, передает данные пользователей госорганам, включая ФСБ и МВД. При этом, как отмечают исследователи, Max собирает всю возможную информацию: локации, черновики, контакты и даже ID из других приложений. Недавний случай. Пользовательнице Max заблокировали аккаунт после обычных видеозвонков с матерью, якобы за экстремизм в разговорах. Подробностей не сообщили, а пропаганда уже погнала смягчать удар по безопасности россиян. Хотя, скорее всего, никто на это даже не отреагирует. Товарищи, пусть вас читают наши майоры, чем забугорные. Свои они ведь родные, да? А бьет, значит, любят. Пентагон готовит разворот военной стратегии, и он может стать самым резким за последние десятилетия. Америка сворачивает глобальную военную империю. В проекте новой национальной оборонной стратегии, который уже попал на стол министра обороны Пита Хексета, приоритет отдается не борьбе с Китаем, а защите США и западного полушария. Об этом сообщили 3 источника, знакомые с черновиком документа. Это станет серьезным поворотом для США и их союзников на нескольких континентах. Старые проверенные обещания США ставятся под сомнение.
Все это противоречит курсу предыдущих администраций, включая первую каденцию Дональда Трампа, когда Китай официально считался главным стратегическим противником. Теперь же стратегия сдвигается в сторону внутренней безопасности и региональных операций. Уже сейчас тысячи бойцов Нацгвардии переброшены для усиления правоохранительных органов в Лос-Анджелесе и Вашингтоне, а в Карибском регионе задействованы корабли и истребители F-35 для борьбы с наркотрафиком. На этой неделе США нанесли удар в международных водах, ликвидировав 11 предполагаемых членов венесуэльской группировки Трен де Аракуа. Впервые в рамках такой стратегии армия действует против некомбатантов. На южной границе с Мексикой уже создана милитаризованная зона, где военные получили право задерживать гражданских. Раньше это было полномочием полиции. Эти изменения практически перечеркивают курс стратегии 2018 года, составленной при Трампе, где противодействие Китаю стояло в центре. Тогда в документе прямо говорилось, что Пекин и Москва стремятся навязать миру авторитарный порядок. Элбридж Колби, главный архитектор оборонной политики, снова играет ключевую роль здесь. Он был автором стратегии 2018-го, но теперь полностью на стороне линии Джей Ди Венса, вице-президента США, и выступает за радикальное сокращение внешних обязательств Америки. Вместе со стратегией готовятся еще два важных документа: обзор глобального военного присутствия и анализ противовоздушной обороны США и союзников. Ожидается, что они выйдут в ближайшие недели, и в них будет тот же посыл: союзники должны сами заботиться о своей безопасности. Европейские партнеры встревожены, особенно из-за сокращения финансирования инициативы безопасности Балтии, которая ежегодно обеспечивала сотни миллионов долларов для Латвии, Литвы и Эстонии. Отдельное спасибо, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. До новых встреч и хороших вам новостей.